Это одно и то же. Основные выгоды, которые несет в себе принятие законопроекта. Как это будет происходить на практике? Как в рамках нашего законодательства будут решаться вопросы со строительством недвижимости апартаментного типа? Эти и другие вопросы мы сегодня обсудим в прямом эфире. Итак, гости нашей студии. Руководитель администрации президента Джансух Нанба, председатель АНД Адгур Ардзинба, начальник государственно-правового управления администрации президента Нателла Ломия и юрист Саид Гизердава. Здравствуйте. Законопроект о регулировании правового статуса апарт-отелей и апартаментов был опубликован на сайте Кабинета министров 3 февраля. Джансух Эдуардович, наверное, начнем с вас. Расскажите об этом законопроекте, который официально не зарегистрирован в парламенте, но уже вызвал бурное обсуждение. Насколько такой закон необходим? Вот давайте для начала разъясним. Жилая недвижимость и апартаменты – это одно и то же. Вот я хотела бы знать о статусе. И как будет проходить регистрация, там, условия эксплуатации, кто будет иметь возможность заниматься данным видом деятельности. И самое главное, какой экономический эффект ощутит республика в случае принятия этого документа. Спасибо, Сима, за вопрос. Я попытаюсь вкратце проинформировать наших телезрителей об вопросе, который мы сегодня будем обсуждать. Ну, прежде всего, абсолютно верно хотел бы отметить, данный вопрос вызвал интерес в нашем обществе, и нас, как людей, которые имеют отношение и к разработке, и вообще к работе над этим проектом, это радует. Это говорит о том, что данный вопрос интересен нашим гражданам, и они с достаточно высокой степенью активности обсуждают этот вопрос. Теперь, далее хотел бы сказать, что принятие данного законопроекта обусловлено следующими факторами. В первую очередь, это действительность, которую мы видим с вами сегодня. Действующее законодательство Республики Абхазия не запрещает и сегодня строительство коммерческой недвижимости, к коей и относится апартамент и апарт-отель. Мы с вами, более того, наблюдаем, что фактически строятся объекты, и достаточно крупные объекты, и реализовываются по так называемым серым схемам гражданам не только Республики Абхазия, но и иностранного государства. В данном случае нам пока известны факты только продажи гражданам Российской Федерации. Какой ущерб в данном случае это несет государство? Во-первых, государство не получает соответствующих поступлений в бюджет, которые должны были бы поступать. Во-вторых, не совсем понятные взаимоотношения между продавцом, так скажем, продавцом и покупателем. Абсолютно непонятным становится и очень сложно прогнозируем, к чему это все может привести в будущем. Именно и вот этими факторами обуславливается в первую очередь принятие закона. Закон позволит нам регулировать те правоотношения, которые в нашей стране имеются уже сегодня. Как я уже сказал, действующее законодательство не запрещает строительство коммерческой недвижимости, да, под статусом которой и строятся и реализуются сегодня все эти объекты. Далее, предлагаемый законопроект включает, помимо норм, порядков и условий реализации строительства апартаментов и апарт-отелей, также ряд нововведений. Одним из самых главных нововведений, о котором я хотел бы сказать, это дополнительный вид сбора с владельцев апартаментов, который мы предусмотрели в этом законе. Речь идет о сборе, доходы от которого будут направлены, то есть это будут целевые средства, которые будут направляться целенаправленно на улучшение жилищных условий отдельных категорий граждан Республики Абхазия, особо нуждающихся в жилье. То есть в первую очередь, понимая объем
данного вопроса, проблемы, мы думаем о том, как эту проблему решать. И далее, что бы хотелось сказать. Существующая правовая система содержит в себе, точнее, не содержит практически никаких ни фильтров, ни ограничений. В данном законопроекте предусматриваются ряд ограничений. Я просто не хотел бы сейчас уходить в детали. Если возникнет такая необходимость, мы коснемся каждой нормы более отдельно. Но самое главное, реализация и принятие данного проекта позволит существенно защитить интересы государства. Это что касается самого законопроекта. Теперь я хотел бы сказать непосредственно о самой теме строительства апарт-отелей и апартаментов. Как известно, это достаточно бурно развивающийся вид строительства в сфере туризма. Мировой опыт говорит о том, что многие страны прибегли к такому опыту и достаточно эффективно его используют для развития, в первую очередь, туристической сферы. Предлагаемая концепция, предлагаемая президентом Республики Абхазия концепция заключается в следующем. Опять же, данная концепция является предложением для обсуждения, понимая, что финальную редакцию закона будет принимать парламент Республики Абхазия. На данном этапе концепция предлагает для рассмотрения следующие основные критерии. Предлагается в течение 10-12 лет построить 30 тысяч апартаментов. 30 тысяч апартаментов с средней квадратурой в 50 квадратных метров один апартамент предполагает создание дополнительно 60 тысяч койко-мест. К тем 38,5 тысячам, которые у нас сегодня есть, это существенный прирост и дополнительные возможности для развития не только туристической сферы, но и всех смежных, так скажем, отраслей экономики. Если дальше говорить о тех критериях, да, которые озвучиваются, для того, чтобы было более понятно, 30 тысяч апартаментов – это порядка 1,5 миллиона квадратных метров полезной площади в течение 10-12 лет. То есть предлагается определенное квотирование и лимитирование. И все эти 30 тысяч апартаментов предлагается распределить в соответствии, да, с географическими и иными особенностями между нашими районами. Данный проект предполагает объем капиталовложений порядка 160 миллиардов рублей на протяжении всего периода строительства 10-12 лет. Что мы можем уже сейчас с уверенностью говорить, из этих расчетов? В случае привлечения объема капиталовложений порядка 160 миллиардов рублей, мы получим, из мировой практики, из расчетов подобного рода строительства, 20% от этой суммы это всегда фонд оплаты труда, то есть заработная плата, которую будут получать люди, которые занимаются строительством, обслуживанием и так далее. 20% от этой суммы это порядка 32 миллиардов рублей. Это сумма, которая поступит в бюджетную систему в течение 10-12 лет. Ну и далее, если продолжать, я прошу прощения, 32 миллиарда это фонд оплаты труда и, соответственно, порядка 10 миллиардов рублей это сумма, которая поступит в бюджетную систему в виде прямых поступлений от реализации данного проекта. Далее, по нашим расчетам, в случае принятия такого концепта и утверждения как основной программы развития отрасли туризма, мы получим порядка 13 тысяч рабочих мест. А 13 тысяч рабочих мест для Абхазии
сегодня это существенный прирост, скажем так, занятого населения, это существенный прирост доходов граждан непосредственно. Конечно же, могут многие сказать, что ведь не все эти граждане будут, не все эти занятые будут гражданами Республики Абхазия. Безусловно, и такое предусматривается. Но как минимум 75% людей, которые будут задействованы в строительстве этих объектов, это будут граждане Республики Абхазия. Эдуардович, а вот кто будут эти самые девелоперы, да, если правильно говорю, кто будет заниматься данным видом деятельности? Вот, кто будет иметь право? Вот хотелось бы. Нам видится это следующим образом. Принципиально внедрение, так скажем, нового механизма в части строительства апарт-отелей и апартаментов позволит нам привлечь крупных игроков турбизнеса. Это компании, это люди, которые имеют достаточно большой опыт в строительстве серьезных комплексов. Под серьезными комплексами я понимаю гостинично-апартаментные комплексы с уровнем не менее 4, а то и 5 звезд. То есть наша идея заключается в мотивации крупных игроков для того, чтобы они реализовывали здесь большие крупные проекты. Именно крупные проекты, якорные проекты, если их можно назвать, дадут наиболее, так скажем, ощутимый эффект для нашей экономики. В этом плане предполагается ряд существенных ограничений в той части, чтобы принятие данного законопроекта не способствовало хаотичному и мелкому строительству так называемых мелких апарт-отелей, которые в последующем могут не представлять такого интереса для нашей туристической отрасли. А могут местные жители стать владельцами вот этих апартаментов? Безусловно. Каких-либо ограничений в части инвесторов нет, за исключением тех, которые указаны в самом законе. В самом законе прописывается категории людей, которым не позволено ни приобретать апартаменты, ни заниматься строительством этих апартаментов. Так, я, наверное, утомил уже. Если будут вопросы, естественно, мы... А вот я хотела, у нас тут мы обсуждаем, и хотела бы знать, вот ваше мнение, наверное, Адгур Амиранович, почему данный законопроект вызвал бурное обсуждение в абхазском обществе, в том числе вот и в оппозиции. Спасибо, Сима. Добрый вечер всем. Тема действительно актуальная, тема очень важная. Вопрос, который мы обсуждаем, коснется каждого гражданина. Позицию по данному вопросу лично я, будучи министром экономики, и до этого не менял и не меняю очень много-много лет. Почему? Потому что тот проект закона, который сегодня предлагается, это не что иное, как обход запрета на приобретение жилья иностранными гражданами, который стоит у нас в Абхазии. Проект закона несет в себе очень большие угрозы для нашего народа. Здесь Джансух Эдуардович в своем выступлении длинном сказал, мне кажется, ключевые вещи, главные вещи. Он сказал, что этот проект будет реализован крупными игроками извне. То есть этот проект реализуется для крупных игроков извне, для крупного капитала, для олигархата. Нашего народа в этой модели нет. То, что там идет речь о том, что 12 тысяч рабочих мест будет создано, 12 тысяч горничных нам предлагают, или что эти за 12 тысяч мест. Потом, я не знаю ни одну строительную компанию в Абхазии, которая имеет необходимый финансовый капитал или возможности включиться в активную фазу строительства. То есть строить тоже, как вот здесь Джансух Эдуардович об этом сказал, будут иностранные компании. Более того, что произойдет? Как президент не так давно сказал, что 540 тысяч человек до войны жили, и они здесь не толкались. Видимо, он не толкался, но здесь абхазский народ очень много лет толкался. И все это привело к войне. Мы переживаем, Сима, за что? За то, что абхазский народ окажется на своей собственной земле на втором или третьем плане. Как это произойдет? Когда вы спросили Джансуха Эдуардовича о том, что могут ли наши граждане купить, конечно, могут.
ну, по закону. Могут ли они это сделать в финансовом плане? Не могут, потому что уровень жизни, уровень ВВП на душу населения как минимум в 6 или в 7 раз ниже, чем в Российской Федерации. Как только начнется массовое строительство апартаментов, и, кстати, вот слово апартаменты идет подмена понятия. Когда мы говорим апарт-отель, сегодня в Абхазии уже существует масса апарт-отелей. Что такое апарт-отель, Сима? Я не потому, что вы не знаете, я хочу для наших телезрителей это сказать. Апарт-отель – это тот же самый отель, просто в этом отеле есть кухня, есть некие дополнительные бытовые условия, которые предоставляются за деньги. Турист приезжает, платит деньги, и он может снять этот апартамент там, на месяц, на полгода, сколько там, он может себе позволить. Апартаменты, что предлагает вот здесь наша власть, это уже немножко другое. Это возможность иностранного гражданина приобрести в Абхазии недвижимое имущество. Он становится собственником недвижимого имущества, которое он может использовать фактически для жилья. Что там есть ограничения по поводу прописки и так далее. Прописка на самом деле это выдумка еще советского периода. Это необходимо было для того, чтобы письма посылать. Она ничего не, эта прописка не решает. Он собственник. Он является собственником. И когда у нас с вами здесь, в Абхазии, 30 тысяч вы сказали, я сомневаюсь, потому что Аслан Георгиевич замахивается на 540 тысяч, плюс 300 тысяч человек он хочет привести, как мы уже поняли. Когда у нас в Абхазии появится собственников, Сима, 300 тысяч человек в Абхазии, демографический баланс будет нарушен. Более того, абхазский народ на своей собственной земле окажется неконкурентоспособным. Есть очень хороший пример Сочи. Это рядом. Каждый гражданин Абхазии 1 или 2 раза бывал там. И здесь Джансух Эдуардович совершенно верно сказал. Сочи как курорт очень хорошо развивается. И идет хорошая динамика. Там строятся апартаменты, там строится много отелей, жилья и так далее. Но местное население, которое жило в Сочи до 2014 года, до Олимпиады, и население, которое живет там сегодня, это совершенно разные люди. Если до 2014 года вы могли приехать в Сочи, выйти там на набережную или куда-то, вы видели в основном там, в ресторанах, кафе, местных людей. Теперь москвичи, хотите сказать, там находятся? Сегодня мы с вами можем вот прямо сейчас поехать в город Сочи, зайти в любой ресторан и вот громко крикнуть. Есть ли здесь люди, которые родились или живут в Сочи? Уверяю вас, там ни одного человека вы не встретите. Ничего в этом плохого для России нет. Почему? Потому что город Сочи – это с одного города… Это внутренняя миграция. Внутренняя да, миграция. У нас, куда нам, Сима, с вами деваться, скажите, пожалуйста. У нас нет другой родины, у нас нет другой земли. Мы что должны… Дайте, пожалуйста. Да, я договорите. Хотела уточняющий просто вопрос да, вам я задать. долго слушал Джансух Эдуардовича, Да. интересный рассказ. Наша задача какая? И что мы делали, работая и в правительстве, наверное, не очень эффективно, ну, раз таких ощутимых результатов нет. Но мы, тем не менее, попытки эти делали. Мы приняли программу бесплатного обучения наших граждан предпринимательской деятельности. Мы принимали программы субсидирования процентных ставок. Выбивали из Российской Федерации с помощью там, решений российского руководства и так далее программы кредитования в Абхазии. Для чего мы это сделали? Для того, чтобы наш гражданин, вот во времена блокады, когда мы были изолированы экономически, когда наши граждане, наш и предпринимательский наш потенциал был нарушен, экономические связи были нарушены, уровень развития предпринимательского сообщества в том числе в Абхазии гораздо ниже, чем в Российской Федерации. Это ярко показывает пример Панова и нашего героя Абхазии Ромы Герия, где человек просто взял и обвел его вокруг пальца. Поэтому наша с вами задача, Сима, мы за развитие, но мы должны сделать так, чтобы именно наши граждане, вне зависимости от национальности, были хозяевами здесь. Они должны стать конкурентоспособными, они должны вырасти до того уровня, чтобы быть конкурентными. А потом уже потихонечку можно к этому вернуться, как это делают в ряде стран. Теперь пример Российской Федерации. Почему я говорю, что
закон об апартаментах – это обход просто приобретения жилья иностранными гражданами. В России данные проекты, данные инициативы, они в публичном пространстве можете найти. Ряд дискуссий, есть даже попытка запретить, там идет лоббирование с одной стороны, с другой стороны. Почему? Российская Федерация видит, что на территории России начали строить апартаменты и продавать как квартиры. Это что давало девелоперам, как вы правильно сказали? Это давало им возможность обойти жилищное законодательство. И они строили апартаменты, раздавали ключи, а потом они подавали коллективный иск в суд. И это недвижимое имущество признавалось жильем, они там делали и прописки и так далее. Это я знаю и не понаслышке. А причину от Гура Миронович А можете сказать? дальше скажу. Потом, понимая все это, Россия пришла к тому, что надо запретить этот вид деятельности. В Абхазии то, что в России пытаются запретить или где-то уже Ну, запретили. пытаются, но не могут. Пока Ну, все-таки, вы понимаете, если пока все-таки только попытки. Сима, если Минстрой России, Минстрой, официально заявляет, что это нужно запретить и не может внутри России, вы представьте себе наш государственный аппарат, насколько он слабый, если мы эти ворота один раз откроем, учитывая уровень коррупции, учитывая уровень несогласованности, учитывая уровень внутреннего раздрая и несогласованности, начнется полный бардак. Дальше. Инфраструктурные ограничения. Вы говорите 30 тысяч апартаментов. У нас люди полвесны, зиму и половина осени сидели без электричества. К чему вы будете подключать эти апартаменты? У нас ни в одном районе Абхазии от начала до конца не решен вопрос водоотведения и водоснабжения. У нас не решены вопросы транспортной инфраструктуры. Каким образом такой бум строительства вы будете обеспечить инфраструктурно? Эти вопросы не решены. То есть следующее. Подписан 12 ноября 2021 года, опять же, тоже там кулуарно, план гармонизации законодательства. И, кстати, я бы хотел, чтобы мы, учитывая, что с Джансухой Эдуардовичем мы и много лет друга знаем, мы должны более честно говорить друг другу, Джансух Эдуардович. Ведь этот проект закона не наша с вами инициатива. Эта инициатива не наша с вами. Эта инициатива пришла под лоббированием определенных олигархических кругов из Российской Федерации. Мне об этом ничего Это совершенно верно, потому что вы неоднократно, я и вы вместе участвовали в разных комиссиях, в разных переговорах, везде этот вопрос поднимался. Далее, Сима, С поправочкой, Гура Миронович, Далее. вопрос жилья поднимал. Далее. Предлагается еще подписать соглашение о признании судебных решений Российской Федерации. То есть мы своим решением продаем апартаменты, коммерческая недвижимость, как здесь Джансух Эдуардович сказал. Завтра граждане России или пойдут в суд города Москвы или другого города, коллективно признают это жильем, и мы будем обязаны исполнить это постановление российского суда. Почему? Потому что в нашем законодательстве, я говорю свое мнение, пожалуйста, не надо меня перебивать. В нашем законодательстве норма международного права выше нормы внутреннего законодательства. В отличие от российской, арбитражно-процессуальное законодательство, если вы поговорите со службой судебных исполнителей Республики Абхазия, с которой мы общаемся и общались, работая в правительстве, и поговорите о их проблемах, они не могут определенную часть судебных решений реализовать по объективным причинам. Если мы не можем даже должника за определенные государственные инвестиции в этой аудитории прокомментировал это соглашение. Это я сейчас не про тема. соглашение, я говорю о том, Так. что Абхазия не в состоянии ограничить даже выезд за территорию Абхазии граждан, которые имеют большие долги перед государством. О каком законодательстве вы говорите? Мы должны иметь в виду, кто дырнул щепыцах. И вот здесь Сима очень правильный вопрос задала. Я вам благодарен, Сима, за этот вопрос. Вы спросили Джансуха Эдуардовича, это девелоперы
Да, вы правильно сказали. Девелоперы – это люди, которые строят жилье и его продают. Их бизнес построить и продать. Вот то, что предлагается сегодня нашим правительством, нашей властью, это как раз развитие девелоперского бизнеса в Абхазии. Все, что там на совещаниях премьер-министр говорит о том, что там некий владелец пансионата будет доволен, если у них там возьмут в аренду на полгода, это туристический симобизнес. Вот этот бизнес мы должны развивать. И это, опять же, мы должны развивать с учетом интересов наших граждан. Адгур Амиранович, прошу вы еще прощения. продолжите. Спасибо. Да, Джансух, Я вы хотел- дополните, а я потом у меня теперь- еще есть вопросы. Да. У меня, значит, так скажем, появилось понимание, почему Адгур Амиранович противник данного вопроса. И я вот сейчас вот коротко по тем заявлениям, которые он озвучил, прокомментирую и надеюсь, что мы придем к общему мнению. Значит, по поводу первого пункта. Строить будут иностранные компании. Я хочу, имеется в виду строительные компании, правильно? Иностранные. Крупные иностранные игроки, мы будем привлекать крупных иностранных Которые будут в установленном порядке, зарегистрированы в Республике Абхазия, будут открывать здесь или абхазскую компанию, или филиал российской компании, что для нас абсолютно не имеет практически никакого значения в части налогообложения. Это первое. Если речь идет о строительных компаниях, да, вы же сказали, что наши строительные компании не совсем на том уровне, согласен, совершенно верно. Но здесь есть один такой момент. В рамках действующего налогового законодательства любые работы, то есть любой доход, извлеченный в Республике Абхазия иностранной компании, которая не имеет ни представительства, ни филиала, облагается повышенными ставками налога. В частности, если мы говорим о налоге на прибыль, то это 20% от стоимости контракта. То есть экономически невыгодно будет российская... Нет, Адгур Амирович. Министр по налогам и сборам бывший, вам это мешает. Я не Это говорю не про налоги. мешает. Я говорю Я про... то, что про Нет компетенции, такого риска. про прибыль. Совершенно верно. Про это я Это говорю. будет Сколько они налогов стимулировать. заплатят? Джансух Эдуардович, нам рассказывали, когда Так. было решение в сентябре о легализации майнинга, что 600 миллионов рублей мы получим, 50 миллионов. В итоге мы получили Адгур огромную Амирович, дыру в энергетической Дайте системе. мне развеять ваши опасения, еще вот несколько тезисов. Значит, по поводу строительных компаний мы определились. Да? Это будет невыгодно инвесторам, они в любом случае будут приобщать наш строительный бизнес. А наш строительный бизнес от такого предложения, так скажем, будет развиваться. Первое. Теперь по поводу заявления Аслана Георгиевича, вы прокомментировали, что он хочет привести 540. Я поясню, что он имел в виду. Он имел в виду следующее, что в довоенное время в Абхазии проживали 540 тысяч. В каком контексте он это говорил? Он это говорил в контексте, что потенциал развития туристической отрасли в сравнении с тем же Сочи, да, данные которого вы озвучивали, просто для, так скажем, статистической информации. Численность населения Абхазии 245 тысяч, в Сочи 700 тысяч. Это постоянно проживающие. Война почему началась, вы в курсе? Я сейчас дойду до этого. Сколько процентов Далее. было абхазов в Абхазии Еще, до войны? еще несколько... Вы к этому хотите Нет, вернуться? я не к этому хочу. Я пытаюсь объяснить, что имел в виду Аслан президент. Георгиевич? Значит, плотность населения человека на квадратный метр. В Абхазии 28, в Сочи 200. К чему я это все говорю? Территория Республики Абхазия в 2,5 раза больше. Это к тому, что 70% потенциал нашей территории, развития, как вы говорите, нашей потенциал родины, развития. это горная местность. Сочи такая же местность. Слушай, в Сочи, Сочи честно такая говоря, же меня местность. мало интересует. Я Это как пример для привел. сравнения. Меня Совершенно интересует верно. моя родина. Теперь по поводу 540 тысяч. Речь идет о том, что потенциал развития туристической отрасли в нашей стране, Кто он с есть. этим спорит, Джансух Теперь, Эдуардович? следующий момент, вот то, что вы сказали, честно говоря, если такое имело бы место быть, я бы был первым, кто был против этого. Я знаю, вы против Вы сказали, были, когда что мы работали 300 вместе. тысяч... Нет, я был против продажи жилой недвижимости. Это абсолютно разные вещи. Вы сказали, что собственников у нас будет 300 тысяч. Ну, это Это невозможно. по версии Аслана Георгиевича. По версии Аслана Георгиевича, я же информирую вас,
Предлагается рассмотреть следующую программу. 30 тысяч апартаментов. 30 тысяч апартаментов – это максимум 30 тысяч собственников. Я могу усомниться в этом? Конечно. Имею право, Да. учитывая те решения до этого, которые Стоп, были стоп, стоп. анонсированы Мы и же- привели мы же к говорим- энергетическому коллапсу. Мы же То говорим же самое о законе правительство. не зря. Мы говорим о законе, где это все можно прописать. Президент предлагает рассмотреть такую программу. И абсолютно понимая, что если мы допустим бесконтрольную застройку, будем называть это апартаментами, и 300, и 500 будет. Этого категорически никто Кстати, допускать не Жансух собирается. Эдуардович, я хочу отдельно подчеркнуть Так. позитивную сторону этого вопроса, что Так, всё же есть какая-то я позитивность. хочу подчеркнуть, что я думаю, что это вот стиль нового поколения обсуждать публично разные инициативы. Я Совершенно думаю, что верно. это ваша была инициатива, и это вот, знаете, как это в Советском Союзе любили все в закрытом формате, там ЦК решила и вперед. Сейчас то, что это публичное обсуждение проходит этих проектов, это хорошо, это плюс на самом деле. Теперь последний момент, который я хотел бы, значит, по поводу опыта сказать. Российская Федерация, Адгур Амирович совершенно верно говорит, как человек, часто бывающий в Российской Федерации и проживающий там, он знает эти моменты. Не чаще президента Ну, Аслана Георгиевича. чаще меня, по крайней мере, поэтому суть в Ну, следующем. мы в разных местах бываем, но Понятно. Суть в следующем. Весь вал вот тех проблем, которые вы озвучили в Российской Федерации, происходят именно потому, что отсутствует законодательное регулирование данной сферы. Вы знаете, что в Российской Федерации отсутствует правовое определение апартаментов. Именно учитывая опыт, негативный опыт России, который сегодня позволяет гражданам, которые проживают, потому что там нет таких ограничений, как предполагаем мы в То есть законе. они находят лазейки, Они да? находят лазейки и в судебном порядке оспаривают статус этой недвижимости. Именно для того, чтобы мы справились. избежать вот этого факта, мы предлагаем мы те, кто принять не смогли специальный закон. соглашение подписать по Стоп, госдаче, стоп, стоп, в стоп, суде стоп. проверить, Да, как- давайте, Адгур Амирович, да, давайте уходить Адгур не будем. Мы Амирович, же да. То, что в России не конструктивно справились, мы обсуждаем. справимся, Мы же правильно? конструктивно обсуждаем. Мы конструктивно В России обсуждаем. возникли проблемы, Соглашение потому прошло что через не всё было... правительство, Понятно, не увидели понятно. главного Это координаты, тема другой и вот то же передачи. самое правительство, Это тема мы будем другой надеяться передачи. на то, что на Адгур 30 Амирович. тысяч Для этого законопроект вынесен Давайте- на публичное Это да, обсуждение. это хорошо. Да. И, соответственно, вот это позволит нам избежать эти риски в будущем. Если Поэтому- мы берем оттуда Да. право приобретать иностранными гражданами эти апартаменты, Так, это будет нормальный как закон. ваше предложение? Это Хочу будет сразу нормальный ответить. закон. Это возможно. будет запись апарт-отелей, где люди могут приезжать, там, заселяться Совершенно временно и Адгур уезжать. Амирович тут Нателла тоже хочет Можно, дополнить, пожалуйста, высказаться, вопрос? потому что... Да, я очень извиняюсь, может, этот. Скажите, пожалуйста, в соответствии с действующим гражданским законодательством на сегодняшний день запрещено иностранным гражданам и лицам без гражданства приобретать на территории Республики Абхазия недвижимость? За исключением жилых помещений, по которым у нас ограничения. Да, Запрещено приобретать Соответственно, недвижимость с целью недвижимость за проживания. исключением жилого Да, помещения. Коммерческая недвижимость не может быть с целью запрещено проживания. приобретение иностранными гражданами недвижимости с целью проживания. Коммерческую Соответствие А закон- коммерческая недвижимость, коммерческое недвижимое имущество, если компания зарегистрирована на территории Республики Абхазия, даже 100% будет капитал из Российской Федерации или из других мест, неважно, она может, эта компания приобрести коммерческое жилье для апарт-отелей, пускай Коммерческого нам жилья не сдают. Ну вот бывает. согласно Соответственно, юридической аренду, точки В соответствии зрения, с вот действующим Равильский законодательством хотел местом услышать. проживания являются исключительно только жилые помещения. Проект закона об апартаментах, который разработан, предусматривает, что апартаменты могут быть использованы исключительно для временного пребывания граждан. Это одна цель использования, вторая цель использования для коммерческих целей с возможностью сдачи в аренду. Совершенно верно. Кстати, Только это и было исключительно. Адгур Если вы Амирович, позволите, дайте я дальше чисто моделирование. юридический ряд вопросов прокомментирую. Вот вы привели опыт Российской Федерации, да, конечно, очень интересный опыт, когда мы готовили проект закона, непосредственно изучали опыт разных сторон, в том числе и опыт Российской Федерации. Как сказал Жансух Эдуардович, основная проблема Российской Федерации, именно связана с апартаментом, опыт заключается в том, что на начальном этапе
они не смогли отрегулировать. И эта нерегулированность привело к тому на сегодняшний день, что есть иски в судебном порядке, как вы говорите, есть возможность оспаривания статуса на соответствие, является ли это помещение жилым или нежилым. Проект же закона, который разработан, мало того, что определяет конкретные цели использования коммерческого помещения, определяется, что апартаменты не могут быть переведены в жилые помещения. И те жилые помещения, которые на территории Республики Абхазия по факту сегодня есть, не могут быть переведены в апартаменты. Что касается гармонизации законодательства, про которое вы говорили, прокомментировали, на самом деле это открытый документ, Джансух Эдуардович, насколько я знаю, и там нет пункта, который связан с апартаментами, который определяет статус некоммерческих помещений. Так же, как и жилых помещений. Один важный момент, Сима, если позволите, коротко. По поводу сдачи в аренду, Нателла вам благодарен, что вы напомнили. Кстати, что будет происходить, если, не дай бог, это все будет реализовано? Владельцы с собственниками, которые будут являться иностранные граждане, они будут сдавать в аренду вот эти помещения за пределами Республики Абхазия. Мы даже никогда не будем знать, кому они сдали, зачем они сдали. Весь оборот по ним будет происходить за пределами Республики Абхазия. И ни рубля с этих операций Республика Абхазия и Министерство по налогам и сборам, которое так уважает Джансух Эдуардович, не получит. И вам это хорошо известно. А мне нет. Адгур Амирович, Здесь речь идет о том, что учитывая, совершенно верно говорите, учитывая действующий уровень администрирования в Республике Абхазия, а он оставляет желать лучшего, да, в силу отсутствия технологий цифровых, которые мы еще не используем, но в скором времени тоже есть определенные программы по развитию этой системы. И вводится специальный сбор, который абсолютно не связан с тем, проживают люди, прибывают, фиксированный сбор с квадратного метра. Я вам хочу сказать, что предполагаемые суммы, если будет реализована программа и будет построено 1,5 миллиона квадратных метров, это порядка 2-3 миллиардов рублей в год. Плюс 600 миллионов с майнинга, которые к этому времени тоже получат. Адгур Амирович, возвращаясь к апартаментам, можно я прокомментирую этот вопрос, который задавали? Дело в том, что в соответствии с проектом закона, который еще на стадии доработки, кстати, хотелось бы огромное спасибо сказать отдельным организациям, физлицам, которые не остались на стороне. Очень много поправок поступило в администрацию президента, ряд предложений мы смогли учесть при подготовке проекта закона, и который существенно, на мой взгляд, улучшает качество законопроекта, и работа над этим пока идет, и я надеюсь, что мы еще получим ряд поправок и будем обсуждать. Что касается вашего вопроса, связанного о том, как и в каком порядке будет происходить администрирование. Вопросы встают разного рода. Вопросы — это администрирование налогов, вопрос управления той же недвижимостью, которая для этих целей специально предусмотрена проектом закона управляющая компания, которая будет нести в том числе ответственность, связанную с обеспечением своевременной уплаты налоговых платежей. Это концепция, которую мы закрепили уже в проекте. Земельный налог, фиксированный налог и плюс... Тот налог, который указан в самом проекте закона. Я уже говорю о других доходах, которые возникают при использовании этой собственности. Когда эти собственники завтрашние, не дай бог, будут сдавать в аренду своим соседям там в Подмосковье или кому-то, мы рубля здесь не чаще увидим. всего, Адгур Амирович, вы же знаете, как это работает? Собственник сдает в аренду условно управляющей компании. Управляющая компания получает свой доход в виде какой-то комиссии, и эта комиссия, естественно, в рамках общего налогообложения тоже будет облагаться налогом. Так что в этом плане могу поспорить и не один час спорить. Выгода от этого есть реальная. Мы же сейчас, какая у нас цель? Поговорить об угрозах, да, которые вы видите. Вот, по-моему, вот в течение, значит, нашей беседы мы ряд, так скажем, угроз сняли уже. Да, вот тут из всего сказанного я так понимаю, что согласно документу апартаменту придается статус коммерческого помещения. Вот я хотела узнать, Саид, с юридической точки зрения, какие риски несет документ, если иностранные граждане и так имеют возможность приобретать недвижимость в Абхазии, кроме жилья и земли. Вот я хотела, чтобы вы этот момент прокомментировали. Ну, совершенно правильно было сказано, что
речь идет о том, что коммерческая недвижимость, так называемая коммерческая недвижимость, потому что такого понятия нет в нашем гражданском законодательстве, есть понятие нежилые помещения, да, и, соответственно, их целевое назначение не предполагает проживание. То есть мы вводим такую специфическую категорию нежилых помещений, которая одновременно предполагает их проживание, да, временное пребывание, скажем, так это обозначено в законе. Ну, это, как, опять же, совершенно точно было сказано, с моей точки зрения, это попытка обойти вот эти острые углы нашего гражданского законодательства. Совершенно понятно, что вот этот запрет на приобретение жилого недвижимого имущества, он обоснован с разных точек зрения, и он был как раз направлен против того, чтобы Абхазия, там, не знаю, неконтролируемо не разбазаривалась там территория, земля и все прочее. То есть это выверенная, очень четкая политическая позиция нашего руководства на протяжении 30 лет. Сейчас как-то мне кажется, что происходит пересмотр этой позиции. Мне сложно действительно с этим согласиться, потому что, когда мы говорим о том, что вот все-таки эти помещения, апартаменты, одновременно они являются и как бы объектом размещения, и местом временного пребывания. Мы должны заглянуть, наверное, в наше законодательство, посмотреть, что, в принципе, иностранные граждане могут пребывать здесь на срок до полугода, да, затем они должны выехать. И, я думаю, что особых проблем для граждан Российской Федерации вот выехать, да, и вернуться обратно не составляет. То есть они могут спокойно проживать здесь в течение там, круглого года, да, и так бесконечно. То есть в любом случае это помещение разве это будет... даст им даст право претендовать на гражданство? Вот Нет, как многие речь высказываются, нет. я вот такое мнение тоже слышала. Это не проблема, здесь не вопрос гражданства, здесь вопрос присутствия Такое мнение значительных... тоже звучало, Я поэтому понимаю, говорю здесь об этом. вопрос присутствия как такового значительного количества иностранных граждан, фактического присутствия. Этот вопрос очень важный. Речь не идет о том, что кто-то вдруг начнет претендовать на наше гражданство или на наш вид на жительство. Возможно, вот в связи с этой ситуацией им просто и не нужно будет претендовать на это. Проблема в том, что будет фактически меняться ареал проживания этих людей. Он будет перестраиваться под новых жителей. Мы сейчас видим, что у нас вот в Сухуми происходит строительство апартаментов. Хотя мы знаем, что значительная часть приобретается апартаментов. Я не знаю, может быть, если закон не будет принят, то скажут, что это совершенно не апартаменты, что это, там, я не знаю, жилые здания. Юрьевич, можно я один вопрос? Можно я все-таки докончу? Я долго очень ждал. И вот сейчас у нас мы видим, что происходит застройка. Да? Вот если даже мы откроем какие-то сайты, да, и у нас есть известный апартаментом, он называется, не апарт-отелем, а именно апартаментом «Променад», то мы понимаем, что и там люди могут приобретать недвижимость. А эти апартаменты размещаются на лучших территориях, да, в тех зонах, в которых в принципе они не должны размещаться. То есть посмотрите, если это будет происходить и в последующем, когда фактически девелоперам удается как бы преодолеть каким-то образом сопротивление со стороны органов власти, да, в этих вопросах, очень легко, не имея законодательства соответствующего, да, им удается каким-то образом лучшие территории за собой бронировать. Так как и все гостиницы и отели всегда Да, на лучших территориях. да, но в принципе. речь идет о том, что это не просто гостиница. Речь идет о том, что это все-таки место временного как бы пребывания, которое таковым по сути не является. И потом, когда нам говорят о том, что ничего неизменного быть не может, да, если у нас есть, мы сделали один шаг, появится здесь значительное количество людей, у которых будут определенные интересы.
Это люди, наверное, состоятельные, это люди влиятельные, это люди с возможностями. Почему бы им не лоббировать дальнейшее усиление своего статуса и пребывания здесь? Мы не знаем, каким образом. Да? Может быть, они все-таки захотят, чтобы эти объекты стали использоваться именно постоянной основой. Вот посмотрите, что происходит на самом деле. Вот мы говорим о том, что мы ограничиваем, мы разрешаем этим людям приобретать на праве собственности вот апартаменты, но в то же время мы ограничиваем их право пользования. Да? То есть мы право собственности в каком-то месте урезаем. Но почему у этих людей в последующем, может быть не сначала, но в последующем не возникнет такое массовое желание, скажем, обжаловать закон? Законы тоже обжалуются в административном порядке, в порядке административного судопроизводства, может быть и в порядке конституционного судопроизводства, в конце концов. Все это возможно. А может быть мы сами согласимся, учитывая, что настолько поменяются реалии, да, что надо будет, уже нам скажут, что вот видите, контекст таков, и, наверное, нам надо будет внести какие-то изменения. Для нас появление такого закона, это тоже, да, он вызвал такую бурю, колоссальную бурю эмоций, и как бы, ну, мы теперь, как можно сказать, что смирились с этим, да, ну, как бы мы пытаемся это осмыслить, но, возможно, и нам что-то другое, да, в последующем, да, вот шаг за шагом продвигаясь все дальше к какой-то намеченной цели, которая, ну, конечно, это полнокровное использование, да, этих апартаментов, возможно, в этом как бы и будут заинтересованы эти люди. Нателла, вы хотите Я прошу добавить? прощения, Да? Нателла, один вопрос. Саид Игоревич, насколько мне известно, вы сегодня представляете партию Нет, Айтгылара? я никого не представляю. Представляю Нет, себя просто исключительно. нам сказали, что вы от Нет, партии. нет. Понятно. Я просто почему спросил, уважаемый мною Кан Валерьевич в 2020 году давал очень интересное интервью изданию «Известия», где, кстати, сказал, что, могу процитировать, вот тема апартаментов – это предмет обсуждения выгод и преимуществ для граждан нашей республики и интересов РФ в нашем регионе. Этот интервью есть в интернете, можете посмотреть. И последний у меня вопрос. Саид Игоревич, как к юристу обращаюсь. Считаете ли вы, что нашей стране нужен специальный закон по регулированию уже имеющихся правоотношений? Или он не нужен вообще? О каких правоотношениях вы говорите? О которых мы, вы, я говорили о том, что уже строится, по-разному они называют, кто-то называет это клубом, клубным домом, кто-то апартаментом и так далее. То есть факт налицо, процесс идет. Считаете ли вы, что нам нужен специальный закон, который будет регулировать, или вы считаете, что он не нужен нам? Вы знаете, вот по поводу первого, честно говоря, не совсем понимаю, какое отношение. Если ко вы мне позволите, это. можно Да, Эдуард имеет Эдуардович прокомментировать? Нет, позвольте. Я вот, да, ответ хотел бы услышать. Реалии, опять, насколько правильно мы оцениваем существующие реалии, да, что нам надо закреплять. То есть мы можем по-разному, совершенно есть развилка какая-то, можно по-разному, можно, как совершенно верно, у меня точно такое же мнение по этому поводу, что не обязательно передавать собственность, да, можно те же апарт-отели создавать, и кто посчитал, и кто сравнил вот эти две бизнес-модели, когда, скажем, апарт-отель будет в качестве исключительно объекта гостиничного типа, объекта размещения, и когда это будет исключительно, скажем, апарт-отель, состоящий из апартаментов, которые принадлежат Все на праве посчитано. собственности. Все посчитано. Но, вы знаете, И есть, нами. ну, я понимаю, что просчитано со стороны власти, а я говорил с экономистами, которые говорят совершенно обратное. Ну, мне кажется, что да, нам сейчас сложно говорить, потому что вы экономист, я юрист, нужен отдельный, мне кажется, разговор с экономистами по этому поводу, чтобы вы обменялись аргументами относительно, хотя... Мой вопрос другой. Тогда, Джансух Эдуардович, можно юристам да, в давайте, таком да, случае да, пообщаться? продолжим. Относительно Да, специального Нателла, сейчас закона, вы у нас скажете. есть вот эти, их любят приводить в пример фактические отношения, когда люди совершенно незаконные сделки идут, да, купли-продажи. Такие сделки легализовывать нельзя.
это нарушение. Мы не имеем права на государственном уровне признавать незаконные сделки купли-продажи. Если есть строящиеся здания, то эти здания, они могут, если закона не будет, это будет многоквартирный дом всего лишь. То есть, правильно ли я понимаю, специальный закон не нужен, по вашему мнению? Вот такой закон, который предложен нам, такой закон Хорошо, не другой нужен. какой-то специальный закон нужен в части регулирования этих правоотношений? В части регулирования, ну, я считаю, что апарт-отель это перспективная форма. Так. Но если это исключительно объект размещения, если это гостиница, это абсолютно нормальная вещь. Но специальный закон нужен или нет? Ну, я же вам ответил. То есть вы считаете, что не нужен? Закон, который предоставляет право собственности различным людям, да, приобретение апартаментов, такой закон нам не нужен. Саид, я услышала ваше Можно мнение. я, Давайте пожалуйста, Наталье вот дадим вы, слово. Саид Игоревич, с вашего позволения, ряд вопросов. Вы вот говорили по поводу приобретается, о том, что апартаменты строятся, не приобретается. В рамках гражданского законодательства, как вы правильно сказали, речь идет о недвижимости. Если это недвижимость, гражданское законодательство сегодня позволяет продажу недвижимости. По такому же пути буквально пошла Российская Федерация, когда в отсутствие нормативного регулирования строились апартаменты, продавались в рамках действующего законодательства как недвижимость, и Россия пришла к тому пути, к которому пришла по факту сегодня. Что касается изменения законодательства, да, изменения законодательства действительно они не имеют места быть. Законодательство в любом случае должно соответствовать тем социально-экономическим условиям, которые складываются. У нас впервые апартаменты и апарт-отели, как сказал Адгур Амиранович, еще в 2016 году появились как средство размещения гостиничного типа. Что касается ограничения прав собственности в части того, что это объект временного пребывания, целевое значение апартамента в данном случае, как объект временного пребывания, объект временного размещения, оно никак не может ограничить право собственника по владению, пользованию и распоряжению. Как вы правильно подметили, у нас также действует миграционное законодательство, в рамках которого установлены определенные пределы пребывания, временные сроки пребывания иностранных граждан и лиц без гражданства. Но что касается миграционного законодательства, хотелось бы сказать, да, человек, который находится круглый год, навряд ли найдутся огромное количество людей, которые круглый год будут проживать на территории Республики Абхазия. Это может быть та категория, которая либо осуществляет трудовую деятельность, либо временно пробывает, либо для бизнеса. И возвращаясь к тому вопросу, который задавал Джансух Эдуардович. Как вы сказали, стройка идет. В соответствии с гражданским законодательством объекты недвижимости, они подлежат купле-продаже. И в ситуации, которая сегодня сложилась, какой выход из ситуации, если их не сегодня регулировать, то с какими проблемами мы столкнемся, знаете, и как этот вопрос решить и снять? Извините, пожалуйста, что строится? Речь идет о чем? Речь идет Объекты об апартаментах. недвижимости. Объекты недвижимости. Да, а Сегодня почему строится. это происходит? Потому А что почему это законодательство не происходит? А ограничивает. почему речь идет? Эти апартаменты могут стать либо гостиницами, либо многоквартирными домами. Здесь никакой проблемы совершенно Саид нет. Игоревич, Вы совершенно не слышите нашего основного аргумента. Непонятно, мне, честно говоря, первый тезис ваш не понял, Нателла, совершенно. Да, я понимаю, речь идет о продаже, нежилых Недвижимость, помещений, да. замечательно. Но в данном случае мы говорим о том, что это не простое нежилое помещение. Кстати, определение тоже у нас нет в законодательстве нормально. Речь идет о подмене понятий. Речь идет о том, что это нежилое помещение, оно должно исключительно использоваться в коммерческих целях. Тогда обяжите, пожалуйста, собственников становиться предпринимателями, чтобы они действительно в коммерческих целях использовали. Либо, я не знаю, это могут приобретать коммерческие юридические лица, либо индивидуальные предприниматели. Физические лица, ну, я не знаю, там обяжите их подавать заявку на патент. В таком случае еще можно во что-то поверить. Но, опять же, с точки зрения демографии, безопасности и многих других вещей, которые тоже, с моей точки зрения, надо принимать во внимание, это нецелесообразно. Об этом, я думаю, еще надо говорить и во многих других передачах. Потому что экономический эффект это замечательно, а каким будет демографический, каким будет политический. Саид Игоревич, если вы позволите, я прокомментирую. Да. Что касается купли-продажи недвижимости, этот процесс регламентирован законодательством. Этот процесс уже движется. Мы его с вами остановить или ограничить не имеем права в рамках действующего законодательства.
я вашу точку зрения по этому вопросу хочу услышать. Как мы можем сегодня ограничить то, что действующим законодательством разрешено? Конкретно под конкретных олигархов принимается. Просто открыто надо... Адгур Амирович, если... Что строится апартамент? Никакие это не Адгур апартаменты. Амирович, это никоим образом так, потому что если мы с вами посмотрим проект закона, по сути проект закона, сегодня в соответствии с теми нормами, которые заложены в проекте закона, любое физическое лицо, которое на законных основаниях находится на территории Республики Абхазия, гражданин Республики Абхазия, иностранный гражданин, лицо без гражданства, который соответствует определенным требованиям и тем же ограничениям, которые предусмотрены проектом закона, может приобрести недвижимость. Замечательно, это В том брешь. числе и гражданин Это Республики брешь. Абхазия. Закройте эту брешь. Можно, да, Зачем, действительно. если есть какая-то брешь, эту брешь не закрывать, а наоборот делать из нее водопады и целую реку? Здесь, мне кажется, еще одна большая проблема. Мне, честно говоря, не совсем понятно, почему вот такие вот преференции в плане предоставления жилья гарантируются иностранным гражданам. Почему эта преференция существует? В чем преференция? Потому что я же объяснял, речь идет о том, что эти объекты будут размещаться в лучших территориях Республики Абхазия. Уже есть эти примеры. Далеко ходить не нужно, можно заглянуть на сайт определенных архитектурных бюро, которые уже показывают о том, где будут размещаться. Вот на улице, на которой я живу, Кугония. Конечно, эти объекты, они дорогие, они будут приобретаться, естественно, с расчетом на иностранных граждан. А не потому ли это происходит, что нет четкого закона, который будет зонировать, где можно строить? Это, кстати, тоже вопрос. Интересная Но идея, почему этого нет Так в мы собственном предлагаем рассмотреть такой вопрос, Предлагаете где будет дать право квотирование иностранным и лимитирование. массово Это скупать будет. собственность По поводу по цене массовости. жилья. По поводу Я массовости. даже два слова скажу, прошу прощения. Да? Здесь, на самом деле, что произойдет с экономической точки зрения? Так. Вот, Сима, вы про экономику спросили. И правильно задали вопрос. Потому что, опять же, если мы ставим во главу угла граждан Республики Абхазия, которые сегодня здесь, вне зависимости от национальности, проживают, как только мы примем этот закон, как только массово сюда хлынет крупный капитал извне, все те, кто сегодня является малым бизнесом, сдает свои комнатки, какие-то копейки зарабатывает, они все будут выброшены с рынка. Это миф, Адгур Амирович. Потому Вы же что понимаете, они не смогут... Это миф. Нет, слушайте, есть пример Сочи. Целевая аудитория. Аудитория этих... Давайте мы друга не будем перебивать. Ну, это есть, миф. Есть пример Сочи, есть пример других регионов. Местные предприниматели, они все будут выброшены за ареал предпринимательской деятельности, потому что они будут просто неконкурентоспособны. С того момента, как, допустим, в Сочи пошло массовое строительство, в том числе и апартаментов и так далее, все те, кто занимался малым бизнесом, они практически все разорены, потому что они не могут с ним конкурировать. Крупная сеть, она может опустить цены за счет прибыли каких-то там в других странах. Наш гражданин этого позволить себе не может. Наш гражданин не имеет доступа к кредитам с низкой процентной ставки. Наш гражданин, к сожалению, может быть, пока еще не имеет таких тоже там конкурентных компетенций. Плюс к этому, что еще произойдет, какой эффект будет очень плохой. Цены на землю, цены на недвижимость. Земля на землю? продается в Абхазии. Слушайте, земля у нас в Абхазии, право пользования землей уступается за деньги. И вам это хорошо известно, как и всем жителям Законодательство это Абхазии. не предполагает. Законодательство это не предусмотрено, но это происходит по факту. Вот цены на недвижимость в Абхазии резко вырастут в десятки раз. О какой недвижимости вы говорите? О Жилое жилье помещение? говорю. О жилье. Можно прокомментировать дальше, этот миф? Дайте договорить, слушайте, мы сейчас Ну, друг друга просто перебиваем. вы У нас идете дальше, дискуссия а или здесь у нас есть... И люди, аргумент. которые сегодня живут в деревне, у кого там 3 сына, 2 сына, один младший ребенок остается в деревне, второго ему надо устроить в институт, потом этот второй сын или третий сын должен жениться, должен приобрести недвижимость, должен развиваться. Как только мы это примем, у него и сегодня тяжело, у нас съемного жилья, у нас проблемы с жильем социальным, да? Как только мы это примем, вообще шансов никаких не будет. Мы вернемся к тому периоду, советский период, когда наши с вами сограждане, абхазы, просто не могут себе позволить даже выехать в город. И там
приобрести какой-то там себе маленький участок или квартиру для того, чтобы развиваться, расширяться. При таких условиях о какой демографии мы будем говорить? Я Да, отвечу. экономические показатели вырастут. Так. Но вырастут они не у наших граждан. Вырастут у тех, кто стоит за этими проектами. А государство не получит доход от и этого? коррумпированных чиновников, кто А там имеет к государство этому не отношение. получит доход? Госу- Вот очень хороший тезис. Наши Артура граждане не получат никаких доходов. Кавычках, Наших граждан хороших. нет в этой модели. Во-первых, Есть. надо говорить открыто. Давайте мы будем прямо Давайте. говорить. Это же не один законопроект. Он идет вкупе. Там ряд инициатив вредоносных, которые конкретнее можно связаны. какие Это возможно? решение о признании решений судов. Какое и отношение это прямое имеет? имеет А как они отношение. взаимосвязаны? Абсолютно не взаимосвязано. Ряд инициатив по продаже электроэнергетики и так далее. Это все идет в купе. Это все Ну, Адгура повестка Миранович, если вы- иностранного крупного капитала. К Если вы- сожалению, наша власть, наше правительство, кстати, действующий премьер-министр в свое время был категорически против всего этого. Я не знаю, что с ним произошло. И вот это все проводит сегодня наша абхазская власть. Вот это обидно, понимаете, Джансух Эдуардович? Мы же с вами Там нет не другой глупые обиды. люди, мы Другой прекрасно обиды. понимаем, как жизнь людей ухудшится. Они будут отодвинуты на второй, на третий план. Если крестьянин сегодня не может себе позволить приобрести жилье в Сухуми, 2500 очередников в городе Сухум. Это только в Сухуми. Проблему, которую мы предлагаем решить. Завтра, мы предлагаем если эту сегодня проблему на решать. новом районе квартира однокомнатная, допустим, там в прошлом году стоила 1–1,5 миллиона рублей, уже сегодня посмотрите объявление. Как только президент об этом сказал, Можно как я только закон этот прокомментирую, будет Адгура принят, Миранович? это закон Сейчас, рынка. по поводу. Закон рынка. Это закон рынка. Когда поднимается спрос на определенную категорию товаров, цены растут абсолютно везде. А целевая А спрос аудитория на какая? жилое помещение не взаимосвязаны упадет эти ли рынки? с Адгура Миранович, возможностью спросить? Нателла, если вы позволите, я пооткровенничаю. Когда мы были с вами коллегами, вы мне нравились больше, чем когда вы политик. Объясню почему. Потому что мы очень часто и бурно обсуждали различные вопросы, но всегда Адгура Миранович подходил с точки зрения прагматизма. К чему я это говорю? Значит, по поводу тезиса, местные предприниматели останутся без ничего. Адгура Миранович, ну кому, как не вам, известно, что приток капитала в таком объеме, строительство – это отрасль, которая является ключевой для всех остальных отраслей, повлечет за собой создание рабочих мест, увеличение доходов государства. Мы же сказали, 13 тысяч, 75% будут наши, 75% будут наши. Строят объекты. Так. Давайте мы завтра с утра встретимся и пойдем посмотрим, кто там Так. строители. Давайте. Если вы там найдите там гражданина Республики Абхазия. Да Давайте, не будут давайте. наши граждане там Будут, привлечены. будут. Потому что те, кто заказывает, им нужно быстро построить, быстро продать и исчезнуть. Их Адгура дальше не Миранович, волнует, что будет. минимум 75% это будут граждане Республики Абхазия. Это первое. Второе. Ваш тезис о том, что цена на жилую жилое недвижимость резко подскочит. Я вам скажу другое. Вы знаете, основными, так скажем, основными участниками, формирующими спрос сегодня на жилье в Абхазии, являются в том числе и граждане Российской Федерации. Мы же с вами прекрасно все знаем, многие наши знакомые, товарищи, граждане Российской Федерации тем или иным способом пытаются, а многие и приобретают жилую недвижимость. Это факт, есть который можешь у нас... побороть Стоп. Нет. Я сейчас к тому, что связи нет между, значит, апартаментами Вы и... отслеживаете цены на жилье. Мы отслеживаем. Это естественный видите процесс, резкий который скачок. не имеет отношения к апартаментам. А к чему он имеет А отношение? Что спрос строительство увеличился апартаментов приведет к снижению спроса вот этой целевой аудитории на жилую Вы недвижимость. знаете, что И в вы это Сочи прекрасно сегодня понимаете. самая дорогая цена Адгура на Миранович. недвижимость. Вы это в курсе вообще? Да, в курсе. Она сравнилась с ценами в Москве. Каким образом это приведет к снижению стоимости жилья? Я не могу понять. Еще раз объясняю. Вот яркий пример Сочи. Люди, которые сегодня пытаются серыми схемами, пользуясь, купить жилье в Абхазии, Это проблема? большая проблема. Надо ее решать. Надо ее решать. Значит, но мы на запрещать протяжении эти серые десятилетий схемы пока... надо Миранович, это давайте серые договорим, схемы. потом еще Суть в вернемся, другом хорошо? заключается. Суть заключается в другом, что гражданину Российской Федерации, обеспеченному, нет никакой необходимости ни жилье приобретать. Даже я вам больше скажу,
многие случаи зафиксированы, когда граждане Российской Федерации всячески пытаются приобрести гражданство, паспорт Республики Абхазия, только чтобы приобрести жилье. У этих людей, которые составляют определенную часть спроса, такой необходимости не будет. Они могут спокойно прийти, не получая ни гражданства, ни без каких-либо проблем с законом приобрести. Вы Не, сами а что сказали, говорить? что Это обход факт. запрета на Это не приобретение обход. жилья. Это Всё. возможность создания дополнительных койко-мест, где люди Каких будут койко-мест? проживать больше, Мы с вами, больше. Джансух Эдуардович, хапсувал. Мы когда Хорошо. в дом заходим, говорим, апшман, шо и нухат. А. Мы когда будем в апарт-отель заходить, как вы говорите, там будет один хозяин, максимум 2 или 3 соучредителя. Но когда в апартаменты мы будем заходить, ключи, вот кто держит ключи, он апшма. Апшма это хозяин. Вот Ебах вы... Ебах Пархагу? Апшма, пусть он будет собственником. Где это нам мешает? Если он не Если вы претендует ни на считаете, какие что политические 100 права. тысяч собственников Стоп, в Абхазии стоп, стоп, нам опять не мешает, или 300 тысяч возвращаемся. собственников нам не Мы мешает? предлагаем ограничить это количество 30 Ну, тысячами, которые будут распределены географически так, как выгодно нашему государству. Мы предлагаем и не говорим 100, 200, 300, 400 тысяч. 330 тысяч апартаментов, хотя очень сильно сомневаюсь, аппетит приходит во время еды, а особенно учитывая аппетит сегодняшней власти. Так, 30 тысяч апартаментов так. это минимум 60-70 тысяч человек. 60 тысяч, Да, правильно? Такой минимум. расчет идет. Ну. Совершенно верно. Это Это 60 население нашей тысяч столицы. людей, которые будут приезжать в Абхазию. Вы же прекрасно знаете мировой опыт. Оставьте Россию, посмотрите на другие страны. Какие, например? Практика мировая следующая. В апартаментах из 100%, да, проживают постоянно, там, где позволяет закон, порядка 10%. 20% приезжают, значит, несколько раз в год и проживают. Остальные, оставшиеся 70%, используют или с целью отдыха непродолжительного, или с целью сдачи в аренду для извлечения Сейчас мы- прибыли. Мой уважаемый Джансух Эдуардович, во-первых, там, что там нравилось, когда мы вместе работали, ну, мы об Хорошо, этом не комментировать не обижайтесь, будем. не обижайтесь. Вот, но то, что вы сейчас говорите, это предположения. Это факт. Будут, не будут. Когда Это человек факты. собственник жилья, Да. он имеет право. Вы в своем собственном доме тоже постоянно не проживаете. Вот сейчас вы находитесь в студии АГТРК. Завтра вы пойдете на работу. Послезавтра вы поедете в командировку. Никто не говорит, что эти люди купят апартаменты, закроются там и год будут там Зато сидеть. моя семья Они проживает собственники. круглосуточно в этом Собственники, понимаете? Они являются собственниками. Но у них Всё. нет права постоянного проживания. Гурам Иванович, Почему нет? потому закон им То не есть позволяет этого полгода делать. проживать это не постоянно? Полгода беспрерывно они могут проживать, пересекли границу на 5 То минут, есть вы вернулись, считаете, и еще полгода могут вопрос, проживать. вы считаете, что нам нужно усилить миграционное законодательство, сделать его еще более жестким? Нет, я сейчас не хочу в плоскости Не, ну миграционного это законодательства вопрос уходить. миграционной Я политики. хочу вам сказать, что нам на данном этапе экономического, в первую очередь, развития, здесь не нужно в Абхазии несколько сот тысяч собственников иностранных граждан. Еще раз повторяю, Это собственников помимо предполагается демографической, 30 тысяч всего. демографической Какую угрозу это опасности несет демографическому приведет балансу? к очень негативным экономическим последствиям. Гражданина Республики Абхазия в этой модели нет. Он косвенно, теоретически может когда-то устроиться там горничной или кем-то еще. Как президент на совещании говорил, таксисты в Сочи заработали 15 миллиардов рублей. Слушайте, эти таксисты, во-первых, кто эти таксисты? Если он желает нашему народу, чтобы вся Абхазия стала таксистами, и таксист это благородная профессия, это люди, которые трудятся днем и ночью, Так. но превращать, значит, этот бизнес развивать больше, чем остальные, нам нужно в Абхазии развивать, и вы это хорошо знаете, в производство. Согласен. Это очень важно. Согласен. Все остальное это потом уже. Вот, например, производство сегодня не развивается вовсе. Это динамика по увеличению экспорта А показывает. почему не Потому развивается? что Гурам Иванович, скажите, правительство пожалуйста. Абхазии сосредоточено не на поддержке экспорта, как это было 2014-2020 А удалось год. увеличить В производство? 3 раза увеличился экспорт, в том числе и с вашей помощью, Джансух Эдуардович.
За этот Мы период, уходим с от 2020 по 2023 год, импорт, то есть то, что мы покупаем из других стран, увеличился до 33 миллиардов рублей. А отрицательное сальдо увеличилось с 14 до 26 миллиардов рублей, Жансух Эдуардович. От того, что завтра здесь появится 100 или 200 тысяч собственников, это не значит, что наши граждане будут зарабатывать. Просто импорт будет увеличиваться. Но социальная сфера не улучшится от этого, если от поступлений в бюджет. Вот я как Естественно, гражданин Нет, хочу не знать. улучшится. Естественно, увеличится. Хорошо, я услышала ваше мнение. Мы больше часа работаем в прямом эфире. Теперь коротко каждый скажет заключительные слова, и я буду завершать эфир. Саид, давайте, вот вы хотели слово. Я хотел сказать об одном, о том, что, во-первых, все эти предложения, они принимаются в достаточно непростых политических условиях, но и не только политических, но и правовых, потому что у нас нет действующего градостроительного кодекса, у нас устаревший во многом жилищный кодекс. И вот в условиях такого правового вакуума я понимаю, в чем состоит спешка, потому что побыстрее застолбить это место и побыстрее принять этот закон, потому что он слишком много и очень сильно меняет, чтобы потом уже можно было подстраивать под него последующее регулирование. И я не зря говорил о преференциях, и я совершенно четко их наблюдаю, и наши аргументы, мне кажется, совершенно очевидно показывают, что вот есть такие преференции в адрес иностранных граждан вот в данном случае. И когда мы говорим о том, что разве это не важно, там временно пребывающие люди, но эти временно пребывающие люди, они захотят пользоваться определенными сервисами, которые соответствуют вот их запросам высоким. Соответственно, очень серьезно будет формироваться вокруг них определенная среда, которая может нас, например, не устраивать в чем-то, наш менталитет и все такое, и наши традиции тоже. Вы имеете в виду развитие сферы услуг, сервиса не отвечает нашим интересам? Возможно, такое. Уровень Все в меру услуг должен быть. будет гораздо выше. Что в этом плохого? Это сервис, который будет ориентирован исключительно под запросы вот этих людей, он исключительно для удовлетворения их потребностей, но не нас. То есть я говорю о том, что инфраструктура и социальная среда, если это более такие тонкие вещи, социальная среда будет очень сильно меняться, его очень сильно будет менять нас, жителей Абхазии. И нам какое-то место там не очень значительно в этой социальной среде будет отведено. Вот в чем мой тезис. Спасибо, Саид. Давайте, Нателла, вы хотели продолжить, хотелось бы подытожить, да, мы подведем итоги пару каждый. реплик в адрес Саида Игоревича. Саид Игоревич, при всем при том, скажите, пожалуйста, вот мы с вами юристы, о каких преференциях мы можем говорить? Преференции в соответствии с законодательством, в соответствии с нормами права, это предоставление более других условий, которые улучшают состояние. Но я с вами категорически не согласна в этой части с юридической точки зрения, исходя из того действующего законодательства и того же проекта закона, который предлагается к рассмотрению, о каких-либо преференциях в отношении иностранных граждан и лиц без гражданства, в отношении в том числе по вопросу приобретения недвижимости в виде нежилых помещений, как таковое проектом закона не предусмотрено. Что вы говорите? Да, действительно, у нас жилищный кодекс достаточно устарел. Что касается градостроительного кодекса, активно идет работа над градостроительным кодексом, уже принят в первом чтении, разослан в установленном порядке для получения соответствующих предложений и замечаний. То есть работы в этом направлении ведется. Что касается того, что вы говорите, если вы признаете, что меняется инфраструктура и социальная среда, это очень хорошо, и слава Богу. Значит, мы идем к лучшему, мы будем развиваться. Мы должны соответствовать. Если вы не контролируете этот процесс, почему это хорошо? Что значит мы не контролируем процесс? В каком понимании? Из другого государства будет контролировать этот процесс, не вы. Скажите, пожалуйста, масса людей, о которых вы говорите, те лица, которые временно
приезжают на территорию Республики Абхазия для временного проживания. У нас очень много туристических стран, куда приезжают туристы для отдыха. Временно это То же ваша самое для позиция. временного Наша позиция, пребывания. что это не А скажите, временно. пожалуйста, в отсутствие политических прав иностранный гражданин каким образом может повлиять на Я ситуацию в намеренно стране? не говорил о политических, потому что это не так важно. Важно Это пребывание принципиально на- важно. Ну, Политические права. Постойте, да, постойте. Есть Да. разные другие права, которые активно могут проявлять там, социальные, экономические и так далее. Вы не сможете контролировать. Эти люди будут находиться здесь. Ну, это Они ладно, заинтересованы давайте. в Да, я преобразовании вас- среды под себя. Это аксиома. Наша Сейчас задача Наталья защитить потом я вам себя дам в слово. первую очередь. Что касается иностранных граждан, их временного пребывания, у нас существует миграционное законодательство. Слава богу, в отличие от жилищного и гражданского законодательства, у нас достаточно современное миграционное законодательство, которое регулирует временное пребывание иностранных граждан на территории Республики Абхазия. И мы с вами наблюдаем по факту сегодня их пребывание иностранных граждан на территории Республики Абхазия. Мы не сможем закрыться, и временное пребывание иностранных граждан на территории другого государства – это нормальные процессы, Это которые новый протекают этап в любом и другие государстве. масштабы. Это новый этап и другие. Но мы не можем говорить о том, что это плохо. Мы должны, да, действительно знаем, контролировать как это. Мы процессы, не знаем. но мы их не можем Не можем остановить. сказать, Мы что их это не хорошо. можем остановить. Так же, как и вы говорили, что идет застройка на прибрежной территории. Как мы остановим следующий Мы их этап? должны регулировать. На то у нас существует такой инструмент, как правовое регулирование и соответствующие институты государства, с помощью которых Ну мы вот должны это борьба с регулировать. майнингом регулируется? Мы сейчас вопрос апартаментов. Нет. Вы же Гурам начинали от Иванович, Гурама давайте Ивановича. сегодня Гурам Иванович, хотели- я же хочу начинаю. вам дать слово. Вот я хочу, чтобы вы подытожили сегодняшнюю встречу. Я И, думал, что да. Джансух Эдуардович ну, пойдет. я так вам дала Да? слово, если Ну, вы хотели я вот очень, ответить. во-первых, я очень рад, что у нас есть возможность публично обсудить проект закона. И те, кто имеет к этому отношение, что проект обсуждается, этим людям надо сказать спасибо. Местный бизнес, наш абхазский бизнес, который сформировался здесь в тяжелые послевоенные годы и ведет наше абхазское государство вперед, развивается, и наши местные бизнесмены достаточно конкурентоспособными становятся, но поэтапно. Они все вместе высказали свое мнение на встрече, которая состоялась в торгово-промышленной палате. Вас там не было, Гурам Иванович. Это Я мнение прочитал, неправильно я было, прочитал. Джансур, давайте мы не будем перебивать друг друга. Это хорошо? неправда. Там были люди, которые были за. Ну, я читал новости, я общался с людьми, которые там были. Информация искажена. И все эти люди, Я с кем как я участник общался, там появилась новость, что бизнес против. Потом по инициативе президента состоялся круглый стол, совещание, партсобрание. Я не понимаю, что за формат это был. Встреча в Агу была. Приехали, значит, кстати, Абхазский государственный университет высказался достаточно критично по этому Абсолютно проекту нет. закона. Они категорически заявляют, что нам закон нужен. Ну, Но зачем так дальше, дезинформировать население? Дальше. скажите. Джансух Эдуардович, Да, давайте мы будем оставаться в рамках. конечно. Дальше. Если местный бизнес говорит нет, если граждане Абхазии говорят нет, если это не наша с вами инициатива, а это инициатива, которая пришла извне от олигархов, я очень буду надеяться на то, что то, о чем мы сегодня говорили, будет услышано в первую очередь теми людьми, которые принимают эти решения. Наши опасения, мои личные опасения, они, Джансух Эдуардович, вне зависимости или в зависимости от конъюнктуры политической или от президента, у которого я работаю, они не меняются. Я, будучи министром экономики, открыто на форуме говорил о том, что у нас есть исторически обоснованное опасение, что здесь, в Абхазии, нас будет 17%. Я говорил это, будучи министром. По поводу жилья. Я Гурам Иванович, ну, договаривайтесь говорю все это до конца. Так. сегодня и буду говорить завтра. Что нам надо делать? Нам нужно срочно отправить в отставку это правительство, руководство кабинета Это уже министров, политический лозунг. сформировать Это не формат этой нормальное передачи. правительство, подготовить программу, дорожную карту Понятно. по развитию, в первую очередь, производства, если о экономике говорить,
поддержки наших граждан, и все вместе, вне зависимости от политических убеждений или там, предпочтений, все вместе взяться за работу, потому что проблемы, которые стоят перед нашим государством и обществом, они куда выше наших возможностей, даже совокупных. Вот. Поэтому я очень рассчитываю на то, что мы придем к нормальному диалогу, взаимопониманию, откажемся от антинародной повестки, не будем будоражить общество, как это было вчера на совещании у президента, где силовики позволили себе много лишнего. Еще раз, Адгур Амирович, политический лозунг. Это не здесь политический. не к месту. Давайте уже Мы Мы обсуждаем выражаем Адгур свою Амирович. точку зрения. Пожалуйста, не перебивайте, я очень много слушаю. Да, но мы мы- выражаем свою точку зрения. обозначили И люди тему. ее будут выражать. Мы граждане Пожалуйста, Абхазии. это право мы людей. за это воевали. Мы всегда Наши за это старшие боролись. воевали. Не мы с вами, Адгур Амирович. Мы не воевали с вами. Старшие наши воевали. Жансух Эдуардович, я свое свидетельство о рождении читал. Мне не надо напоминать, кто воевал. Я хочу сказать, что то, за что мы боролись, Да. мы боролись за то, чтобы граждане независимой республики Абхазия Да. жили в благополучной стране. И к этой цели будет тяжело прийти. И мы можем к ней прийти. Если мы откажемся от угроз в адрес людей, которые звучат от силовиков, откажемся от одностороннего принятия решений, как вот мы сегодня дискутируем, вот в таком формате мы должны... Дискутировали, сейчас переходим к политическому. Мы должны двигать нашу страну. Однобокое отношение к своей стране, Понятно. однобокое лоббирование интересов иностранных олигархов, это приведет нас всех, абхазский народ, вас, меня, моих родственников, Адгур ваших, Амирович, всех пожалуйста. нас приведет Понятно. к очень Понятно. большой беде. И очень будет обидно, что мы, граждане Абхазии, если это сделаем своими собственными руками. Адгур Амирович, Вот чего я позвольте боюсь. мне хоть попрощаться, эфирного а что времени не касается осталось. бизнеса, развития, вы знаете, вы бывали за границей, я бывал за границей. Есть страны, Сима, где ты приезжаешь в 5-звездочный отель, или там 4-звездочный, неважно. Выходишь из этого отеля, и там ходят местные жители, счастливые, довольные, богатые. И есть страны, Я понимаю, Адгур которые, Амирович. не надо перебивать, Да. есть страны, которые Я вынуждена, заходишь в к хороший сожалению. отель, выходишь, там местные жители ходят в разного цвета тапочках, на пропитание не имеют. Та модель, которую выбрала сегодняшняя власть, это модель, которая предусматривает развитие территорий, развитие народа там не предусмотрено. Совершенно не согласен. Я очень много могу говорить. Да, Есть страны, где выходишь с 5-звездочного отеля, а через 2 квартала люди режут друг друга и стреляют друг друга. Такое тоже есть. правильно. Адгур Вы к этому Амирович, Нет, мы к давайте другому. мы закончим дискуссию. Я услышала ваше мнение. Сейчас заключительное слово даю Джансуху. И Да, мы если вы заканчиваем. позволите, я попытаюсь Джансуху коротко. Эдуардовичу, простите. Я попытаюсь коротко. Вы знаете, конечно, политическая деятельность – это очень хорошо, но когда мы с вами говорим о судьбе государства и судьбе народа, нужно, вот, на мой взгляд, в первую очередь во главу угла ставить именно интересы государства и народа. То, о чем мы с вами говорим сегодня, Сима, если я вот сейчас слушал Адгура Амировича и представил себя зрителем, мне бы было вот не совсем комфортно смотреть эту передачу с точки зрения простого гражданина. Простой гражданин сегодня думает о том, где ему заработать средства на то, чтобы одеть, обуть своих детей, отправить в школу, прокормить и ряд вот таких вот элементарных бытовых потребностей, которые многие в нашей стране не могут сегодня удовлетворить. К моему уважению, мы с Адгуром Амировичем не из той категории людей, которые думают о таких банальных вещах. Нам повезло чуть больше в этой жизни. Благодаря нашим родителям нам повезло. Но есть люди, молодежь, которая растет, которая думает о том, как сегодня заработать. Я уже не говорю, мы говорим о демографическом вопросе. А разве не является основной проблемой развития демографии отсутствие финансовых, материальных возможностей молодой семьи для создания? Разве... За 3 года президент провел Стоп, хоть стоп, одно стоп, стоп, совещание стоп, по стоп. вопросу демографии, образования, здоровья нации? Проводятся Хоть одно совещания, проводятся. Я свою мысль доведу до конца. То, что предлагается сегодня, то, что мы обсуждаем, это возможность создания рабочих мест,
у людей появится источник дохода. То, что говорит Адгур Амиранович, что наши мелкие предприниматели все умрут, это не так. Эта сфера приводит к развитию сельского хозяйства. Наши деревни начнут производить производство. Туристов больше хлынуло. Стоп. Импорт увеличился до 33 миллиардов рублей. Вот Тут что произошло. вопрос в другом. Вопрос вот этого, вот этой программы и заключается в том, что он позволит развивать строительную отрасль, сельское хозяйство, сферу услуг и так далее. То, что вы цитируете, кстати, очень чаще меня, президента цитируете, и говорите о том, что таксисты в Сочи заработали 94 миллиарда. 15 миллиардов. Прошу прощения, 14 миллиардов. Речь не о том, что именно таксисты заработали. Это лишь показатель того, насколько каждая отрасль будет развиваться. А развиваться она будет от того, что мы от предлагаемого проекта получим плюс 1 миллион туристов, Ни одного местного таксиста. Все плюс 1 миллион туристов к тем туристам, которые мы имели в 2022 году. А нам с вами прекрасно известно, что констатируемая сумма 1 200 000 туристов, это всего лишь 300-400 тысяч людей, которые проживали здесь 5-7 дней. Все остальные это однодневки, так называемые. Интенсивный экономический рост от экстенсивного, Джансух Эдуардович? Мы сейчас не о Давайте эконом-теории говорим. Я хочу сказать о следующем. Джансух Эдуардович, да. И политическим деятелям, и, так скажем, чиновникам, которые трудятся, нужно думать в первую очередь о народе. Мы должны думать об экономическом развитии. Совершенно верно вы говорите, промышленность развивать. Именно это будет авангардом. Это повлечет за собой и производство строительных материалов, и производство услуг. И не все, Адгур Амиранович, будут чернорабочими и горничными. Абсолютно нет. Образуется достаточно большой пласт средних менеджеров. Эти люди будут обучаться специально, конкретно понимая, что у них есть возможность здесь поработать. Завершая свое выступление, хочу сказать следующее. Наша задача и оппозиции, и власти, и нейтральным деятелям садиться и обсуждать, не говорить о том, кто как высказался и что имел в виду, а думать о будущем нашего народа. Мы сегодня находимся на достаточно слабом уровне экономического развития. Это факт. Это факт, что социальная политика нашего государства очень слабая. У нашего государства нет возможностей. И мы и денно, и ночно должны думать только о том, как сделать наше государство богаче, что в свою очередь сделает и граждан наших более счастливыми, и государство наше сильным, и на внутреннем, и на внешнем, как говорится, надеюсь, уровне. наши опасения будут услышаны. И Ваши эти опасения опасения будут развеяны. внесены Ваши в проект опасения закона об были апартаментах. развеяны. Иначе это будет одним еще дополнительным элементом дестабилизации политической обстановки. Адгур Амирович, Да. я предлагаю следующий механизм. Если есть конкретные предложения, в письменном Все, виде. что вы устно высказали, мы вам Нет, оформим, мы объяснили, такси, что в этом поправки, нет это не никаких проблема. угроз, ни рисков. Поэтому если Ограничения есть... по количеству собственников, все, проблема Да, снимается. дайте мне уже Ограничили, 30 завершить тысяч. эфир. Нет, Я нет, тоже написано хочу будет сказать в законе. заключительное слово. Можно? Я тоже вас долго слушаю, да? Мы больше часа в прямом эфире. Я услышала мнение каждого. Да, тема действительно сложная. Есть ли основания считать, что принятие такого закона приведет к демографическому дисбалансу? Все зависит от того, что будет заложено в законе. Необходимо конструктивное обсуждение. Если документ дойдет до парламента, надеемся, что депутаты его доработают, и в законопроекте будут заложены моменты ограничения, да, и ограничения, которые снимут волнения по целому ряду вопросов. Будут учтены рекомендации и Общественной палаты. Это был прямой эфир на АТ. Спасибо всем. Спасибо большое всем.